Я заняла почетное место на Петином спине. Петя спинал. Он крутится. Привет, дорогой! Привет! Я буду твоей сапкой сегодня, чтоб ты не замерз. У нас тут такая холодлыга, просто ужас. Ой, кто-то к нам пришел в студию. Не знаю, Давай побуслей. У Тимофея помойка. Ты что? Ты знаешь, мне тут поступила информация, что у тебя тут помойка. Не у меня, У кого? у того парня. У того, который ушел? Сейчас я пойду с ним разбираться. Не, подожди, коровавирус. Я должна идти. Коровавирус. Не удержи меня, не смею. Темная темнота. Почему вы пускаете посторонних в кадр? Коровавирус, мне нужно кое-что делать. Надеюсь, не подписать? Нет. Что? Революция! Он сдурел, что ли, у вас тут? Петя пьет. А это его попа. И это его петитинство. Петя наш царь, и Петино величество пьет воду. Но, если я сейчас завоюю ваше внимание, то я стану королевой этого канала. Ой, немножко не успела. Что тут было? Пи, тут было пи-пи-пи. Петя, такое странное строение всего. Ой, Алексей, привет. Привет. Чего делаешь тут? Просто гуляю и сочиняю новую песню. А зачем жуешь подбородок свой? Не знаю, так получается. Ну-ка еще раз. Такое впечатление, что ты проветриваешь гортань. Мне кажется, я на кого-то прыгнул. Леша, помогите, пощадите. Пощади меня, Алексей. Алексей. Зачем ты издаешь эти звуки? Я глохну. У тебя же нет ушей. Зачем ты мне напомнил об этом? Я только начал забывать. У меня нет ушей, я самое уродливое существо. Нет, не надо, нет. У меня нет ушей, Алеша вонючка. Лис, Где? я здесь. Где лис? Вот здесь, вот это вот. Я не лис. Ты лис. Я морковка. Оранжевая. Ну зачем ты меня так сделал? Я хотел играть в игру под названием «Прятки». Ты бы хотел узнать что-нибудь? Да. Что? Что такое? Кашель. Кашель — это Так. когда у тебя в горле попадает какая-то В горле попадает и еда. И я ее, глотаю. Ее так... И она пробегает, да? И потом начинается кашель. Нет. А что? Это когда к тебе какая-то в горло слизь забивается. Какая еще слизь? Мне нет слизняков в горле. Что это? Зачем? Я что, типа птичка? Это птички и слизняков едят. Нет. Сами-то вы едите слизняков! Я вам что? Дурачина простофиля, что ли? Простофиля это ты, Петя. Че? В общем, Ну давай, продолжай. Слизняки ползут в горле. И что? и из-за этого ты издаешь такой звук.
Зачем? Зачем? Если вдруг ко Чтобы мне это в горло заползут слизняки, я просто их оттуда вытащу и выкину, и скажу, идите, ешьте капустку в огород. Идите, идите. К бабушке в огород капусту есть. Что? Ну, это мы делаем, чтобы эта слизь вылетела из горла. Понятно, наше горло аэропорт для слизняков. Внимание, объявляется посадка на рейс для слизняков. И они вылетают, да? А их в полете кормят? Что тут за происходит всякое? Петь, что приуныл-то? Не знаю, что-то. Сегодня Тимофей получил 2 пирога. Пироги? С чем? Подожди, Петя, я сейчас с Тимофеем обсужу кое-что. С чем пироги? Ну, дождусь ответа или что ты не имел? С капустой и с щавелем. С капустой и щавелем. Выросла капуста, пусто. Выросла капуста, пусто. Выросла капуста, пусто. Капуста. Вместо рекламы смотрите на мой хвост.